В рамках расследования уголовного производства по факту избиения Татьяны Черновол следствием отрабатываются запросы СМИ. Поэтому, отвечая на вопросы, могу сообщить следующее. Проанализировано выступление бывшего владельца телеканала TVI Константина Коголовского, в котором он отвечает, что рейдерскому захвату этого телеканала причастен Сергей Котенко, подозреваемый в избиении Татьяны Черновол. Также Коголовский отмечает, что к деятельности подозреваемого имеют отношение народный депутат Николай Княжицкий, Давид Жвания. Следствием установлено, что Сергей Котенко является учредителем и директором предприятия, которому был подконтролен телеканал ТВИ. Вызов на допрос Главное следственное управление Украины этих народных депутатов связан с необходимостью выяснить информацию, изложенную Коголовским, в частности, по их причастности к совершению указанного уголовного правонарушения. В ходе следствия также установлено, что задержанные тесно контактировали с членами партии «Удар» Евгением Агарковым, Дмитрием Крейниным и Игорем Апачем. Двое последних являются депутатами Киевского областного совета от партии «Удар». Кроме того, установлена связь подозреваемых и с народным депутатом фракции «Батькивщина» Владимиром Палачаниновым. Следствием уже располагает данными, что один из подозреваемых, Александр Котенко, являлся членом бандитской группировки «Савлохова». Она входила в преступное сообщество «Рыбалка» по прозвищу «Рыбка», убитого в 2005 году с которым тесно взаимодействовали братья Кличко. На данный момент следствием проверяется алиби некоторых задержанных, информация о которых появилась в СМИ. Однако их отсутствие на месте происшествия во время совершения преступления не исключает их причастность к нападению на Татьяну Черновол в качестве пособников или организаторов. Поэтому все лица задержаны обоснованно и следственным путем проверяются на причастность к совершению преступления. В данный момент следствием задержан пятый подозреваемый, который по предварительным данным непосредственно принимал участие к избиению потерпевшей. Хочу отметить, что основной задачей следствия является установление заказчиков данного преступления.